Тут Чмаберов, Ромка, здоровенько были старикаша. Как сам, а я вот, короче, 5-10 уже на позитиве. Вот, просто что-то потрясаешь и мне тут Чмаберов, вами Чмаберов. У меня проблема ламба и сфера. Тут ламба и сфера. Это пиздец, нахуй, старикаша, бля, буду нахуй. Хуй у меня там была на утро, короче, блядь. Кости мазануть, вот нахуй, блядь. Непосредственно нахуй. Все, сейчас пойдем нахуй анализы, дадим анализы, 5-10 и будет все тут. Слышишь, Серега? Я в своей